опять заиграли и закрылся занавес. Все? Спрашиваю. Нет, это только антракт. Мы теперь к бабушке пойдем за кулисы, туда, где артисты. Ой, я совсем про бабушку даже забыла. Прошли мы к леди, куда уходить запрещено. Объяснили, что наша бабушка играет. Открыли. Она говорит человечьим голосом. Что же ты, Натка, пугаешься? Это же я, твоя бабушка. Знаю я, какая ты бабушка, я тебе не Аленушка, меня не обманешь. А тут мама говорит: Да что ж ты, Натка, не узнаешь бабушку? А я стою чуть не пугаюсь.